Всем миру, друзья! Сегодня поговорим о том, как изменилось административное управление Казанского края после того, как Казанское ханство было завоевано. Алган. После падения ханской Казани 2 октября 1552 года под ударами войск Ивана Грозного первейшей заботой царя стала разработка программы правительства и структуры органов управления в крае, создание условий для укрепления царской власти в Казани и распространения ее на всю территорию бывшего ханства. Удаленность Казанского края от центра страны и враждебное на первых порах отношение большинства населения к московскому господству требовали создания особой системы местного управления, не похожей на управление другими областями и вместе с тем не противоречащей традиционным принципам. Эта система должна была сочетать в себе военный характер и гражданские формы управления, полноту власти местных органов и отказ от изживших уже даже в центре России принципов кормления, которые повсеместно вызывали недовольство населения. Другими словами, нужно было решить такие задачи, какие еще не вставали перед российским царским престолом. Ведь Казань была не просто новым приобретением царя. Она была центром экономически и политически развитого края с большим культурным наследием. Края, долгое время игравшего ведущую роль на востоке и юго-востоке Восточной Европы. Края с нерусским населением, к тому же исповедующим совершенно иную, чем христианство, религию ислам. Несомненно, структура и форма управления были разработаны царем и его приближенными еще до присоединения края в октябре 1552 года. Прежде всего была утверждена общая структура управления, во главе которой должны были стоять двое воевод. Один для военных походов, неизбежность которых хотя бы в первое время была ясна, другой для гражданского управления. Ясно, что власть этих двух начальников должна была четко соотноситься. Один должен подчиняться другому, споров между ними допускать было нельзя, ибо Москва была очень далеко, и рассчитывать только на нее как на центр управления было невозможно. Следовательно, местное управление в Казани по существу должно было в определенной степени стать для края центральным. Вместе с тем, решение основных проблем необходимо было оставить за царем, за Москвой, чтобы не создавать из Среднего Поволжья еще одно подобие удельного княжества. Видимо, Иван IV хотел править новым краем через русских людей, но с помощью представителей татарской аристократии, надеясь таким образом замирить и укрепить за Россией край руками татарских мурс и князей. Он еще не предполагал неизбежность массового и длительного восстания Казанской земли, в ходе которого должны были исчезнуть все крупные представители татарской аристократии бывшего Казанского ханства. Одни в кровопролитных сражениях, другие в крымской и иной эмиграции. Царю казалось, что основные проблемы присоединения Казанского края решены. Во всяком случае, в речи, обращенной к митрополиту и освященному собору после возвращения в Москву, Иван IV сказал: «Изо всех казанских пределов все земские люди, арские, луговые, нам побили челом и обещались нам до века дани давать». Вскоре после возвращения из Казанского похода царь тяжело заболел и ожидали его кончину. Но могучий организм справился с недугом, и Иван IV поправился. Во время болезни среди придворных группировок началась борьба за власть. Это послужило началом нового этапа политической борьбы в России и в дальнейшем было использовано официальной властью для укрепления самодержавия. В первое время местное управление, созданное Иваном IV в Среднем Поволжье, внешне носило привычную для России оболочку наместнической власти. Во всяком случае, первые казанские воеводы иногда назывались наместниками, но фактически было военным воеводским управлением. Организация управления в Поволжье с самого начала не имела основного атрибута власти – наместника, право на кормление и бесконтрольное управление. В дальнейшем и очень быстро элементы наместнического управления, не успев сложиться и развиться, отмирают, а воеводское управление, наряду с привычными функциями военных органов, начинает приобретать и черты гражданского управления. Воеводское управление, введенное в Казанском крае как гражданское, чуть ли не впервые в России показало свою жизнеспособность в Среднем Поволжье с нерусским составом коренного населения, а в дальнейшем, в начале 17 века, было распространено и на всю Россию.
Бывшая территория Казанского ханства первоначально была разделена на два воеводства – Казанское и Свияжское. Оба воеводства были независимыми друг от друга и равноправными в своих отношениях с центральной властью. Но постепенно, с конца XVI века, определяется более важное политическое значение казанских воевод. Тем не менее, вплоть до конца XVII века Свияжск никогда не входил в число казанских пригородов. Цель, которую преследовало правительство в завоеванном крае, хорошо выразил историк второй половины XVIII века Щербатов. Он считал, что царь так разделил правление вновь завоеванных народов между наместников своих Казанского и Свияжского и самым сим разделением, отлучая их от единого начальства, и, следственно, старался и между сими самыми народами меньше сообщения произвести. Во второй половине XVI века административное управление возглавилось большим воеводой, который концентрировал в своих руках всю полноту власти в крае. Рядом с ним были меньшие воеводы, число которых было различно в разных городах и в разные годы. Обязательным элементом воеводского управления в крупных политических центрах края были дьяки, один или два. Но вскоре, не позднее начала 80-х годов XVI века, терминология начинает изменяться. Названия «большие» и «меньшие» воеводы заменяются названием «воеводы с товарищей», что, по-видимому, начинает свидетельствовать о зарождении элементов представления о коллегиальности форм воеводского управления. Это, видимо, диктовалось неспокойным политическим положением края в первые 2-3 десятилетия после его присоединения к России. Позднее такое разделение исчезнет. Смена воевод обычно происходит осенью, а указ царя об этом, так называемая роспись воеводам по городам, составлялась весной, чаще всего в мае. Однако война 1552-57 годов и черемисские восстания в 70-е и 80-е годы по причине военного положения крепостей Казанского края заставляли власть действовать по ситуации. На многочисленные перемещения воевод в это время часто указывались разрядные книги. Основное направление российской политики во вновь присоединенном крае, характер управления и соотношение власти воевод и архиепископа раскрывает наказная память, выданная архиепископу Гурию. В наказной памяти Гурию говорилось: «А воеводам, и детям боярским, и новокрещенным, и гостям, и торговым людям в Казани жите бережно и творите по государеву наказу во всем, и воевод слушайте, а воеводам их беречь во всяких делах безо всякие хитрости, а архиепископа во всем слушайте и повиноваться во всем духовном наказании. Да воеводы ж с архиепископом, на архиепископ с ними. О всяких государевых делах советовали любовно, безо всякие хитрости. А новокрещенных всегда поучайте страху Божию, их себе приучайте и кормите, и поите, и жалуйте, и беречи во всем, да и прочие, видя неверное таковое благочестие и бережное и жалованное новопросвященным, поревнуют христианскому праведному закону и просветятся святым крещением». Таким образом, в этом документе расчленяются границы светской и духовных властей. Воеводам указывается беречь во всяких делах служилых людей, новокрещенных и торговых людей, а архиепископу вменяется в обязанность новокрещенных всегда поучайте страху Божьему, их себе приучайте и кормите, и поите, и жалуйте, и беречь во всем. Особенно подчеркивается, что воеводы должны о всяких государских делах советоваться с архиепископом, любовно, без всякой хитрости. Воеводы отвечали за безопасность города и посада. Городские крепостные ворота ежевечерне с заходом солнца запирались, а ключи от ворот передавались воеводе. Иногда этот воевода называется городничим. Везде выставлялись сторожа, караулы. Воеводы должны были каждую ночь объезжать город по всем сторожам. Около всего посаду всегда на первом часу ночи объезжает воевода, да с ними дети боярские его полку. А в течение ночи из светлицы ездят головы и дети боярские по тем же сторожей досматривают на сторожах людей. Мало того, контроль за острожными посадскими воротами воеводы обязаны были осуществлять постоянно и днем, а в день от боярина и воеводы большого и ото всех воевод во вся дни и во всем острожным сторожам около посаду объезжают дети боярские, пересматривают на сторожах людей. Кроме того, воеводы выполняли и функции обеспечения общественного порядка внутри посада и города, по сути, выполняя полицейские функции. Одной из важных функций воевод было право суда в уезде о том, что
воеводы понизовых городов занимались судебными делами уже во второй половине XVI века, свидетельствует грамота от 1571 года, требующая от курмышского воеводы Загрязского выслать в Москву пошлиные деньги судных дел. Суд производился в Москве в приказе и передавался местным воеводам. Правда, фактическое положение не соответствовало их юридическим правам. Формально, по закону, по наказным памятям, политическая власть воевод была довольно ограничена. Все определялось царскими грамотами и указами. Воеводы без царского указа не имели права предпринимать каких-либо действий. Важным и отнюдь не второстепенным элементом воеводского управления были дьяки. Они участвовали в управлении вместе с воеводами, вместе руководили хозяйственной жизнью города и уезда. Предоставляли земли в оброчное содержание, собирали оброк в казну, управляли плотниками и кузнецами, давали разрешение прикашивать луга годовальщикам и так далее. Отличие функциональных обязанностей дьяков и воевод заключалось, видимо, в том, что воеводы больше занимались делами политическими, осуществляли общее руководство, а дьяки – более конкретное, с уклоном в хозяйственные вопросы. Административный аппарат воевод включал в себя много должностных лиц. При перечислении состава местной администрации обычно употреблялась форма государева воеводы и дьяки и все приказные люди. В крупных городах, типа Казани и Свияжска, обычно было не менее 2 воевод и 2 дьяков. В более мелких городах могло быть меньшее количество высших должностных лиц уезда. При воеводах и дьяках, которые были прямыми представителями верховной власти в крае и назначались в города и вновь созданные крепостные центры, имелись съезжие или дьячьи избы, приказные палаты, светличные палаты с аппаратом подьячих и большим количеством других должностных лиц приказного характера. Нужно отметить, что в XVI веке не были еще выработаны четкие принципы структуры воеводского управления. Наблюдается много случайного, трудно проследить какие-то общие закономерности и черты. Применительно к этому времени можно скорее говорить об отдельных учреждениях, но не о системе их. Но одно является несомненным: в Среднем Поволжье не получили развития органы дворянского местного самоуправления, определенная тенденция в развитии которых в центральных районах страны наблюдалась в середине XVI века. Все как будто говорит о своеобразном воеводском управлении, которое к этому времени еще не существовало в России в целом. В общероссийском масштабе оно было введено лишь спустя 50-60 лет, в 10-е годы XVII века. Источники дают возможность утверждать, что в течение второй половины XVI века в Казанском крае происходило становление воеводской системы, оформлялась структура и состав органов местного управления, определялись их функции и правовые нормы. Таким образом, создание воеводской системы управления в России в определенной степени было связано с историей Казанского края второй половины XVI века. Друзья, как всегда, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и пишите в комментариях ваше мнение о наших выпусках. Нам это очень важно. С вами был Ренат Хабибуллин, Татары сквозь время. Ассаламу алейкум, сау и до новых встреч. Пока.